Всем привет! Вы на канале Фрукт, и в этом видео я вам расскажу топ-5 интересных фактов о животных. У чау-чау черный язык. Привезенная еще путешественником Марко Поло, пушистая собака отличается от сородичей темным языком. Самая редкая порода собак стала пастушья собака Каудифила ди Сан-Мигель. Самая крупная медуза – это арктическая циония, которая обитает в водах Атлантического и Тихого океана. Черепахи весом 1 тонну. Такой массы достигают самые крупные представители рода кожистых черепах. Жираф дольше всех может прожить без воды. Чтобы выжить жирафу, нужно поглощать в сутки почти 30 килограммов еды, а это листья и ветки. А на этом все. Если вам понравилось видео, то не забывайте ставить лайк. Пишите свои комментарии, как вам вообще такая идея снимать факты. Всем пока!